я из окна... В чем главный смысл шарфа? Что когда тебя кидают яйцами, желток не затекает потом внутрь. Это многократно испытано на наших поездках, которые были зимой и осенью. Мурманская область должна быть одна из самых богатых. Но является она такой или нет? Она похожа на соседей ваших, Норвегию и Финляндию. Ну а что с нами не то? Все то. Власть не та. Они просто воры, жулики и бездельники. Примеров никаких не нужно. Но давайте посмотрим на это здание. Понимаете? Центр города, героя Мурманска. Предположим, ну или на самом деле, вы закончили лучший вуз Мурманской области. На какую зарплату вы сможете устроиться, если будете работать честно? 30-ка, кто больше? 40, я слышал. По моей специальности 20. Не-не-не, ну подождите. Регион же, да? У кого-то должны быть перспективы-то в жизни. Мы не насчитали заменим. Но мы хотя бы, наверное, сможем его побелить. Наверное, хотя бы мы сможем. Сейчас, дайте, пройду. Алексей, можно не фоткаться, а просто пожать вам руку. Я будущему президенту пожимаю руку. Алексей, можно сфотографироваться будет? Я так волнуюсь. Кто? Врубай его нахуй. Моей маме на собрании сказали просто, что вот митинг будет, скажите там своему сыну, чтобы он не творил там ничего. Потому что школа как бы... Куда они знали, что ты пойдешь? А потому что у нас в школе все про это говорят. Все как бы. Спасибо огромное, ребята. Аплодирую вам, вы красавцы. Отличный митинг. Алексей Анатольевич, что Мне очень приятно и важно начать. Давай, Виолетта, спасибо тебе, молодец. Важно было начать наше турне с такого классного митинга. Приеду обязательно. Руку ему, пожалуйста. Ты нам руку жмешь. А он с тобой сумпать сумутит? А он станет. Читайте новости мурманские. Что у нас стоит в топ? Губернатор побывала с рабочим визитом в Териберку. Ни одной новости о Навальном по Мурманску нету в топе Яндекс.Новостей. На встречу с Навальным в Мурманске пришло, барабанная дробь, сколько? 100? 500 человек. Виолетта. О, смотри. Здесь есть я. Круто. Розовая подруга Навального из секс-меньшинств. Одна из лидеров мурманских педерастов и лесбиянок, ЛГБТ-активистка Грудина. Антимайдан какой-то. Ну, это ясно все. Лайф, что там про тебя пишут? Штаб Навального в Мурманске возглавит проукраинская ЛГБТ-активистка. Настоящие боевые пидорасы. Виолетта Грудина с настоящими боевыми пидорасами. Это издание мэрии. Это не первая статья, то есть она, видите, там такая очень большая, и это печатное издание в том числе, и, по-моему, 25 тысяч тиража. То есть это попадает все преимущественно к людям более старшего возраста. Мой друг. Я все мечтаю, на самом деле, ну, это, наверное, злобно звучит, мечтаю о том, чтобы его использовать. Ну, я не знаю, как бы. Естественно, я не хочу, чтобы на меня нападали, да, но как-то... Такой шум. Первое время я, на самом деле, думала, что, наверное, команда ошиблась со мной, потому что СМИ федеральные и региональные постоянно поливали меня грязью. И мое прошлое в качестве там ЛГБТ-активиста было неким ярлыком. Потом меня из федерального штаба ребята успокаивали, говорили, что ты не переживай. Если бы тебя выбрали, как бы все, естественно, знали, там, кто я. Помните самое главное, каждый из вас сегодня это лицо компании. И если какой-то неприятный момент произойдет, то вы сами понимаете, чем это нам грозит. Не знаю, Это мне личные сообщения присылают. Знаете, сколько мне всего каждый день присылают? которые не угрозы. Которые не угрозы? Ну тогда мне ничего не присылают. И что скачать тут? Куда я это... А, вот, все. Простите, извините.
Знаешь, такое ощущение, будто мы снимаем пранк и тестим реакцию людей. До сих пор иногда ощущаю неловкость, хотя живем открыто. Ну, вот а так, да, за ручку держимся. Ну, я просто очень люблю ходить. Чтобы я за ней успевала, потом держимся за руки. К 19 годам я себя начала постепенно принимать. И в определенный момент просто я как бы сказала себе нет. Я не хочу больше себя ни морально, ни физически насиловать. Я устала от такой жизни. Или в нашей семье, есть только твое и наше. Спасибо. Многие люди, с которыми я была знакома, там правозащитники, какие-либо там активисты гражданские, они уехали, чтобы найти этот мир и покой в другой стране. Я не хочу его искать, я хочу, чтобы оно было здесь. Я в один прекрасный момент поняла, что обстановка в стране настолько ухудшилась, что она ухудшилась для всех. Сейчас права человека дискриминируются вообще. А я за права и свободы. Я никогда не считала себя ЛГБТ-активисткой. Я правозащитник. Вот здесь я всегда стою. Типа это мой плакат. Чаще вот с этой стороны полиция хорошо работает, не подпускает ко мне провокаторов. А с этой стороны стоят ребята, которые зубоскалят, оскорблениями кидаются. А когда я одна выхожу, мне страшно. И я не боюсь в этом признаться. Одному стоять в центре города, например, с неоднозначным плакатом. А что это за фигня у него на плече? Это птичка Такблет. Самая крутая фраза тут у школоты ходит и у студентов. Такблет невельный. Он любит становиться вот в такую позу. И эта поза обозначает Такблет. И эта птичка точно так же стоит. Почему невельный? Это коверкуют слова так. Невельный. Типа вместо «е». Но я слышала, что это пошло откуда-то от Обамы. Честно? Вот, я нашел видео, сейчас можно посмотреть. Хочу, блядь, сказать этому ебаному Обаме, нахуй. Ебаный ты козел, черножопый, блядь. И вот пол населения такое. От этого немножко грустно. О, кстати, вот мальчик еще один. Это с выступления того в Мурманске. После школы пришел я домой, как всегда, расслаблялся, смотрел в интернете всякие мемы. И вот наткнулся на одну из паблики мем про Алексея Навального, где его зеленкой облили. Я смою зеленку, а зарплата здесь все равно не вырастет, к сожалению. Потом всякие пикчи были, и все больше, больше, больше. Меня так это все занесло, что просто я думал, кто это такой? Увидел его канал, посмотрел пару видео, меня они вдохновили. Начал им интересоваться. Ну и вот все дошло до этого. Так ты оказался здесь? Да. Я на свой дневник нацепил вот такую вот наклеечку, и она вообще развирусилась по паблику одному, там, блэдный, вейльный. Потом классный руководитель узнал, потом рассказал это заучу, зауч рассказала моей маме на собрании. Она сказала то, что он вообще уголовник, митинги все его незаконные. Тьфу на тебя. Еще раз. И вот совратил вашего сына, да? Да. Политический педофил. Но я уже больше половины своих одноклассников там переубедил. Некоторые просто не определены. Например,
большее количество это девочки. Они как бы этим не интересуются, им это вообще не надо. Мне папа купит телефон, все, проживем как-нибудь. Среди мальчиков большинство уже со мной согласилось и поддерживают его. Я, в принципе, в интернете уже объединился с парой-тройкой лиц, и мы просто вот надвигаемся на какой-нибудь паблик там, и всех там стараемся переубедить, там, дискутируем. Браслеты. У вас есть браслеты? Зайдите. Браслеты мы даем особо отличившимся волонтерам. Так что давайте я вам вот такие дам. Спасибо. Носите с гордостью. А вчера были на митинге? Да. Здорово, молодцы какие. Только я был. Только ты был молодец. Молодец, что не испугался. Все, ребята, тогда. Сфоткал? Ничего себе. А я нет. Ну ладно, все, ребят, удачи тогда. Пока. До свидания. Сидишь, тут хрясь в Телеграме, приходит сообщение. Набежали бабки, ну ёперный балет. В одной из нападений бабки шли перед дверью канистрой. Дверь закрыта была, они угрожали канистрой. Неизвестно, что было в этой канистре, ну, они просто ей угрожали. Одна из волонтерш нарисовала канистру. Вот, и вот в нижнем правом углу отмечается количество нападений. Сейчас их 16. Это у нас есть такая розовая пантерка. Это у нас мальчик, его зовут Пинки, и во время одного из нападений кто-то принес этого бедного животного, и его просто подвесили. Ну, в смысле, он был как бы там в качестве мученика на самом деле. Выше этого паразита! Повесили игрушку, а завтра мы повесим Навального. И все. Ура Путину! Путин наш президент! Мы забрали Пинки к себе, мы его искупали, мы его кормим, мы завели ему Инстаграм. Это член нашего штаба, очень хороший. Это единственный штаб в России Навального, который всегда заперт. И туда, ну, я не знаю, были ли вы у них или нет, там висит бумажечка, стучите. А раньше, до наших приходов туда, можно было спокойно входить. Заколачивают, замуровывают. Нет фашизму! Мы нет фашизму! Не будет закрыт фронт! Что это сделали? Штаб закрыт в Краснодаре! Штаб закрыт! Да. И Навальному позор! Штаб закрыли, Навальному позор. Ему не место в Краснодаре. Ура! Да, товарищи, ура! Штаб закрыли, Навальному позор! Ура! Несистемная оппозиция, а мы несистемные сторонники Путина. Все по-честному. Понимаете, мы выросли из тех же штанов, что бригады Навального. То есть мы созданы примерно на том же этом. И методики у нас примерно очень похожи. Нас обвинить в большой любви к нам, властей, абсолютно невозможно. Так что... Но как? А вот так. Вот Владимир Владимирович вас никак не отметил. Ну, вы сами понимаете, вот с этими вывесками у нас долго не походишь, если кто-то, конечно, не будет благосклонен. Но власти все местные нас за это... Им одинаково не нужны и наши оппоненты, и мы вот все. Пройдите, пожалуйста. Никуда она не пройдет. Не пройдет. Попрошу заметить, мы пришли на дискуссию в штаб к Навальному. Они не открыли двери. Мы считаем это ужасной провокацией против всех нас. Но мы все равно за кого? За Путина! За Путина! За Путина! За Путина! За Путина! Запуск его на адрес. За Путина! Прорыв в эту дверь – это эмоциональный, ну, такой эмоциональный всплеск. Концепция примерно такова. Старички приходят разъяснить молодежи, но внучки в последнее время запираются. Я, допустим, горд своей дочери, это сейчас, видите, мирный такой человек, а там ярость. И они ее боялись все вместе взятые, так это самое. В этой стране президент Путин! А вы здесь! Ой, зовут вас
вас никак. Вы предатели! И вам за это платят! И мы прекрасно понимаем, что теперь Навальный до последнего своего политического дня будет именно этот ролик использовать везде и всюду, потому что таких роликов нет, это тоже мы понимаем. Вы ему пиар делаете таким образом? Да я бы, знаете, так сказал, Навальный нам делает тоже пиар. Ведь вы нас тоже по центральным каналам не смотрите. У нас оппозиционный канал с удовольствием. Не было ни одного сюжета. Ни одного. Нас будут еще показывать по федеральным, как передовой опыт, когда обкакаются все. Это я точно говорю. Обкакаются. Вот что вы думаете о Навальном? Кто это вообще такой, как вам кажется? Я думаю, что Навальный, понимаете, это ставленник Соединенных Штатов Америки. Он делает специальный развал, как вот, допустим, в Киеве Майдан был, это же его, в принципе, рук дело. Нам Майдан не нужен. Мы должны жить спокойно, как вот сейчас мы живем мы. Пусть там плоховато, там это, но мы живем. Мы уже вот по нашим годам, мы уже сердцем чуем, наш это человек или он не наш. Ну скажите, а? Не наш, не наш человек. Всё. И вообще, вот этот журавль в небе нам точно не нужен. Лучше уж наша синичка, которую мы много-много уже лет знаем. И знаем все, что уже мы как бы приобрели в жизни вот за этот период. Вы смотрели то, что вот он публикует у себя? Там, его Конечно. расследования, фильмы «Он вам не Димон», вот этот фильм, кто-нибудь смотрел? Ну, вот это, этот фильм... это премьер-министр. Ну, кто-нибудь смотрел «Он вам не Димон», этот фильм? Да, подождите. Ну, если, Он может про быть, Медведева кто смотрел. имеется. Про Медведева. Да, про Да, Медведева. он пишет там, ну что, подождите. никто не смотрел. Пусть так, я Нет, смотрел. я могу поднять Почему руку, он я такая? У нас есть. Я смотрел, там писал он. Откуда у Медведева деньги? А откуда у него деньги? Он живет за счет того, что ему платят оттуда, с Америки, или откуда эти платят ему за то, что он дискредитирует нашу власть. Хорошо, бог с ним, с Навальным, но то, что у Медведева есть дачи, какие-то там многомиллионные и прочее, вас это не смущает? А у него у вас тоже есть. У нас тоже дача есть. У всех дача есть. У меня Стоит несколько миллионов долларов? У всех есть дача. Кто как бросит. Это незаконно, не противозаконно. Переверните. Переверните. Вы неправильно клеите, переверните. Переверните. Зачем Путина вверх ногами-то? 17 раз они уже были у нас. Этот Динаев, он просто помешан на... Вот, когда его снимают, ему не важно кто, он просто помешан. Хайпоголик. Да. Может, ему платят, может, ему не платят, может, всем бабушкам что-то дают, а может, никому ничего не дают. Может, он хочет выбить, чтобы ему платили, а может, это вообще Карачев, который пытается скомпрометировать новую администрацию. Это может быть все, что угодно. А, это вот Владимир Владимирович. Бабушки эти, они ну точно ни за какую ни гречку, ни прочее, они действительно верят в то, что им рассказывают. Но нужно учитывать, вот есть у нас к старикам отношение такое в стране, очень часто они остаются одни, и поэтому мы можем так часто встретить бабушек в поликлиниках, которые сидят там часами, и мы не понимаем, что они там делают, а они там общаются. А здесь прям целое движение, куда можно прийти, и у тебя будет целая команда, тебе дадут цель, вы будете спасать страну. То есть, ну это... У нас секта, в принципе, тоталитарная, так. Секта, это если смотреть на это с негативной точки, а с этой стороны, это они герои страны. У них свой коллектив. Ну себе тогда возьмете, тогда вы за него ответственно. Хорошо? Хорошо. Спасибо. Спрячу. У меня трехкомнатная квартира, я спрячу. Ну что, похоже? Похоже? Это моя тупая сестра. Да, я шучу. Здорово. Ладно, дошли. Я сказала, чтобы она была дублером.
Ну вдруг со мной что-то случится, она вас выручит. Я так-то похудею, компанию повыше и Навального. покрасивее, если что. И сиськи у меня больше. Кто тебе сказал, что ты так-то мой близнец, если что? То есть все, что ты говоришь, она сказала обо мне. Ну, за исключением третьего, конечно. Ну ладно. Все, заткнись. Да не, ну это же шутка, как бы мы же подкалываем друг друга. У нас на самом деле не очень хорошие отношения, но когда дело касается каких-то серьезных вещей, то как бы этой серии как бы друг за друга горой. А у тебя нету тональника? Какой тональник? Что это? Помадовый, чтобы лицо не блестело на камеру, если ты не знаешь. Но оно у тебя и так не блещет, так что... Я даже в социальных сетях фамилию сменила, чтобы гонения не были. Я, кстати, я и не заметила. Не рассказывала? Я и не заметила, я смотрю, Меня даже находили, угрожали и в личную, и в социальных сетях, и лично. А что лично? Пугали. Из-за сестренки, да? Да. Или пугали тебя из-за того, что ошиблись? Ошиблись? Тут сложно ошибиться, Виолет. Сказать тебе, сколько я получаю? Господи, это... На телевидении... Сколько, скажи, сколько ты получаешь? Чуть выше прожиточного минимума. Прожиточный минимум 10 тысяч? Ну, чуть выше. 15? 15 тысяч? Да. Я получаю 2 твои зарплаты. Можно с тобой дружить? Я хочу жить, вот честно, я хочу жить в ракушке. Я такой человек, я обожаю складывать ответственность на дорогих людей, пусть за меня лучше сделают. То есть, как бы... Ты думаешь, что ты ничего не можешь? Почему я думаю, что ничего не могу? Ну смотри, я вот капля в есть море. я, да? А вот сейчас ты ко мне присоединишься, а потом еще кто-нибудь, и еще. И вот так вот будет нас множество людей, которые так будут я думать. через 20 лет, поняв, что я ничего в жизни не достигла, кроме этого. Так это же здорово, я буду бороться что ты умерла. за права чужих людей, упустив свою жизнь личную. Может, это твоя жизнь. Но я не пропускаю свою собственную жизнь, и я делаю это для того, чтобы все, кто меня окружает, чтобы ты жила лучше, чтобы мои родители жили лучше. Я делаю это для того, чтобы все были... не стало. Был последний случай, где один парень около офиса меня ударил, его слова сопровождались фразой «давай я куплю тебе платье, и ты наденешь чулки». Как бы мне неудобно платье. И ты видела, как это смешно выглядит. Мне уютно в своем теле, пусть оно и жирное, ну и что? Боди-позитив. Вот. Я говорю о том, что как бы мне надоело, что мне диктуют правила жизни. Мне надоело, что все люди вмешиваются в жизни других людей и хотят контролировать чужие жизни, как это делается у нас в стране. В политике, в частной жизни. Мне это надоело, я не хочу так жить. У тебя уже лицо изначально, знаешь, злобное стало. Оно не злобное, я очень... Любое слово воспринимаешь в штыки. Вот моя проблема общения с моей родной сестрой, что Виолетта разучилась общаться с людьми. Виолетта привыкла защищаться. И что? Ну, блин, она, кстати, повыше, чем я. И покрасивее. Кто тебе скажет, ты красивая? Мне не говорят никто, что я красивая, значит, ты тоже некрасивая. Насколько от нас Виолетта скрывала, что у нее были стычки, там, драки всякие, когда ее там унижали, там, менты, да, там была очень красивая ситуация, где там с девушкой праздновали годовщину, да, там их там за их, грубо говоря, отношения, их нагло выставили, вызвали полицию. Выставили из какого-то заведения? Да, из питейного заведения. Мне было обидно, когда я узнала, что там ее травили газом. Для меня это просто, думаю, ну вот, она хоть и говорит, что она там, ей пофиг на мнение, да, но я слышу, что происходит, как у нее там надломы происходят, как она там в депрессиях постоянно сидит, когда там ее там кто-то ударил по щеке, или там то ли нос ей там повредили, то ли челюсть, и у нас там какая-то семейная посиделка была. И реально я вижу, что как бы она вроде и хочет сказать, но не может. То есть она не может сказать даже правду, то есть что там случилось на самом деле, почему люди так относятся. Она будет говорить, что ей там пофиг на мнение. Ну, слышно же, видно. Жалко, конечно, с одной стороны, но как бы если ты вступила в это болото, ну, будь добра, расхлебывай.
когда с отцом мы ехали на старый Audi 100 в Ганновер от Калининграда. И когда... Хороший трип такой. Да, просто мы не спавшие там... Когда мы бежим к этой сцене, чтобы прямо сцены стоять. И папа говорит, блядь, заебись, все сцены прорвались. И мы стоим прям у сцены, и когда выходит Ангус Янг, у отца слезы. Это для меня такое что-то из детства было, блин, круто. Сейчас мы идем к моему папе, потому что мы с ним редко видимся в последнее время. И сейчас он в гараже доделал свою машину. Я надеюсь, что он ее не доделает, и ему придется ее выкинуть. Потому что пока не ёкнет, он будет ехать. Ее зовут Элеонора. Вот. Но он ее до сих пор, он ее трупа пытается оживить. Видишь, у нас сегодня план операции Элеонору запихать. Господи. Это навряд ли. Что мы сейчас сделаем? Я просто не слежу за деятельностью Навального, и мне как-то он особо... Я не знаю, чем он занимается. А Егор там у него работает. Очень хорошее дело, если есть у человека работа. Но, собственно, на меня начали вот эти вот давления, обвинили в захвате земли, в незаконном предпринимательстве. И уже там дело доведено, то есть я во вторник должен быть в Росреестре, там рассматриваться по незаконному захвату земли. Вблизи курортного Светлогорска оперативники выявили нелегальный гостевой дом. Речь идет о постройке из сруба с бассейном и баней, а также комнатами отдыха, где могли разместиться больше 10 человек. Там побывали стражи порядка и представители надзорных ведомств. На место прибыл адвокат, который является юристом регионального предвыборного штаба Алексея Навального с координатором штаба Егором Чернюком. Выяснилось, что организатор незаконного бизнеса – отец Егора Чернюка Игорь. Там я появился как гость своей возлюбленной. Ну и оказался в поле действия. То есть это даже не ваше? Нет, это и близко не мое. И как вы это все для себя объясняете, оцениваете? Да я просто удивлен, действительно. Вот как раз-то до Навального мне не было дела, а тут, глядя, как действуют люди, ничего не объясняя, ничего не понимая, но в конце концов связывая это, получается, с деятельностью сына, как координатора штаба Навального, я уже стал задуматься, в чем вообще тут. Представляете, какого эффекта они добились? Вы что сейчас думаете? Ну, я больше обозлен. Сын мой гений, он делает то, что ему надо. Он прав. Он мой личный Егор Летов. Мне от него только достаточно было, чтобы он на флейте сыграл бури Баха, так же, как Ян Андерсон. И все. Остальное он делает для себя, для своего счастья. Ну, удивительная личность, конечно, там. Школу закончил заочно, не ходя в нее с золотой медалью. Но, как говорит, дети приходят показать родителям, как не надо им жить было. То есть вот так вот он учит, как надо, а я вот не так прожил. Ну, вот 47 лет, вот чего добился. Начал увлекаться именно вот то, что я хочу в США уехать. Вот реально, все, хочу уехать в США. И я смотрел статистику, люблю статистику, смотрю, как вот живут страны. Я понимал, почему я живу в однокомнатной квартире, в съемной, я ем редко. Почему вообще? Почему я смотрю там, допустим, один дома, уже в Чикаго, да, в трехэтажном доме? Почему люди, они же это видят, они это каждый год смотрели, допустим, да, вот по Первому каналу. Разве у них нет, говорят, что вот мы не так же, почему вот мы живем так плохо? Даже, я помню, я в художественной школе рисовал на дипломную работу эти здания. В США, в Нью-Йорке, допустим, есть такие дома кирпичные с пожарными лестницами на фасадах, и меня прям туда тянет. И я прям, вот чувствую, я говорю, вот если бы я был домом, я был бы таким домом. И я себя представляю, как я вот такой же распиздяй, я вот там же живу, в таком же доме в Нью-Йорке. И я хожу такой, и работаю, живу свободно, живу в таком доме, сижу на лестнице, пью кока-колу. Мне сегодня дали повестку в армию на 23 октября. Я же был на допросе,
на закрытом диалоге. И мне прямо сказали, если ты не будешь сливать нам информацию, то мы тебя засунем в армию. И никакой адвокат тебе не поможет. Я просто сказал нет, и все. И теперь они каждый день ходят и приносят повестки. То есть вот военкомат сидит, это сотрудник военкомата. И вот я достал телефон, они стали сразу, видите, отворачиваться, уходить, видите. Головы опущены у всех сразу. А вы думаете, это центр Э? Да, да, вот этот человек, это центр Э. Это... А почему военком приходит в сопровождении центра? Это центр Э приходит в сопровождении военкома. Я не пойду в армию в любом случае. То есть это, это мой принцип, потому что это банально неэффективно. И год тратить, как же год без английского, без математики, я отстану от мира, нельзя вообще. Я лучше уеду, там на меня навешивают там хоть 10 уголовок, я уеду и все, до свидания. Но в армию не пойду. Это мы, собственно. Что вы делаете? Андрей, это моя собственность. Вы портите мою собственность. Это моя вещь. Это моя собственность. В России прошла разнарядка изымать агитпродукцию массово. Заходят сюда, это я уже понял, что эшники в штатском такие, с грустными лицами, и начинают все изымать. Говорит, вам вот звонок поступил, все изымаем. Все изъяли. Анонимные звонки, вы же понимаете, что они у нас не рассматриваются. Не рассматриваются по закону. Откройте уголовно-процессуальный кодекс и почитайте. Не надо принимать уголовно-процессуальный. О чем мы с вами говорим? Номер КУСПа, материал КУСПовский, объяснение лица и дальше проводите. Понятые находятся в состоянии алкогольного опьянения. Товарищ, не представившийся из правоохранительных органов, утверждает, что в кодексе не написано, что они должны быть в трезвом состоянии. А вот эти товарищи находятся в нетрезвом состоянии. От них пахнет алкоголем. От них пахнет алкоголем. Я заявляю, что от них пахнет алкоголем. А что, есть? А, это бумага белая. Это обычная белая бумага. Смотрите, это обычная белая бумага. Вы взяли белую бумагу. Я вас поздравляю, ребят. Протокол осмотра. Хорошо. Я доучусь, чтобы с такими, как вы, бороться. Про отчисления, это меня, в общем, я 12 июня же, знаете, ну да, и, в общем, я в Калининграде подавали я и Егор. Я подал на шествие по Ленинскому проспекту, и через несколько дней мне пишет секретарь декана, в общем, приходи в универ. И я пошел с включенным диктофоном. И стали втроем, двоечник и декан, на меня давить. В общем, не нужно проводить мероприятия. У вас просто, вы знаете, нет моральных оснований что-то в этом деле предпринимать, поскольку... Есть закон. Нет, закон есть, но вы берете за этот закон такими вот, понимаете, слабыми ручонками, не окрепшими, не имеющими опыта жизненного, не способными повести за собой людей, вы просто хотите покричать что-то, так что ли? Я, честно говоря, не понимаю, почему возникает вопрос к университету. Вообще меня поражает, что в юридическом институте вообще возможно такое поднятие вопроса. Как бы, по сути, принуждают отказаться от своих убеждений. И после этого мне пишут из Нового Калининграда. Ну, это правда, вы можете подтвердить? Я говорю, да. Они выпустили частичную расшифровку этой аудиозаписи. Естественно, это вызвало резонанс перед 12 июня. И через 6 дней меня вызывают опять в университет и говорят, Олег, ты отчислен. Кладут на стол приказ об отчислении. Типа, отчислен, цитирую, как в приказе, за неуважение к закону и суду, выражено в публичном пространстве. Я, когда шел на кампанию, я думал, что в любом случае я уеду. А сейчас я вижу это так, то, что у меня такая просто еще не то чтобы месть, а вот такой азарт победить этих жуликов, которые вот это ханство, вот это калининградское. Я не хочу ждать вот эти поколения, вот это тоже перекладывать ответственность, когда вот люди говорят, что ну вот, там, это еще совок, давайте еще лет 20 подождем, вот вы молодые, свободные. Я этого не сторонник. Мне кажется, что если создать систему, то люди будут в этой системе жить. Просто он не будет воровать. Это нужно быть русофобом, чтобы не верить, а я верю. И я знаю, что можно. Да, там в ГДР еще там походил. Расскажи, как дела в штабе? Я вообще что-то отклеился от жизни на месяц. Ну, сейчас с этим. Я же на допросе был в центре. Подаем каждую неделю на проведение с Навальным, пока безуспешно. 7 октября, возможно, будем выходить на площадь несанкционированный. Приходите обязательно. Опять? Да. Жестко.
Ну пойдем, докурю? Ну, ты что? Да. Окей, ну. Что вы хомячки Навального? Нет. Не Навального, а прогресса и сторонники изменений. Почему Навального сразу? Просто Навальный, он репрезентативен, и все, и поэтому Навальный. Если был бы какой-нибудь дядечка, допустим, Иванов, какой-нибудь прогрессивный, сильный лидер, то все бы за Иванова прошли, и были бы хомячки Иванова, да? Не, ну сейчас Навальный, короче. По телевидению сейчас постоянно пугают 90-ми. Ты боишься 90-х? Меня не пугает 90-х. Ну, потому что мне говорят, что ты хочешь как 90-х, а мне плевать. Ну, то есть они помнят 90-е, они боятся каких-то изменений, а я не боюсь изменений, я просто не помню. Я же не могу относиться к захвату России татаро-монгольским игам, как к чему-то такому, не знаю, перед чем я буду плакать, трепетать и так далее. Мы хотим честный суд, а вы хотите как в 90-х? Ну, а что, чтобы хотеть честный суд, нужно обязательно было пожить в 90-х. Все угрюмые сидят. Стоит тут умный сам. Сейчас отпускаем всю вот эту вашу... Озеро, да? Свой, вот все вот это вот. Что делаешь, что он работает. Репортажи, которые выходят только на дожде. Инвестируйте в правду. Оформите ежемесячный платеж на tvrain.ru/donate.